Сидит там Альма, пользуясь моментом, зашла на участок, чего мы не разрешаем, тут Юнька хозяйка. Но Альма как послушная собачка сидит. Это соседская собака. Хозяина визуально знаю, но он уезжает часто и составляет Альму на самоокупаемости и самофинансировании. Она бегает по деревне и зимой, и летом, зимой в мастерской часто бывает у меня. Альма, умри. Бедная ты собачуга. Ложись, как ты умираешь. Опа. И чеши ее. Вот, и вот такие у нас тут теплые взаимоотношения. Всех котов знаем, всех собак. Сегодня воскресенье, 25-е, мимо нас крестный ход прошел. Я буду аккуратен. Юня, не иди сюда. Сейчас отрежем тебе колбаски с хлебом. И за калиткой я тебя покормлю. Сиди, сиди здесь. Сиди здесь. Пойдем. Я и дам два бутерброда с колбасой. Давай. Пойдем, Альма. Вон. Пойдем туда. Пойдем, пойдем, пойдем. Свезло тебе, собачка. Светик, колбаска тебя сырокопченая покормит. Она же приплясывает, Свет. Запах слышит, аж носом ведет. И хвостом, как пропеллер. Вот такие у нас тут. Надо мне съездить, распилили доску. Ну, она понимает все. Она батон не будет, а только колбасу снесет. Ну, птицы заберем батон. Не, подожди. Подожди. Давай. Ешь, Альма. Альма, из уважения хотя бы. Альма, ну нехорошо же так, слышишь, Альма? Ну все, давай колбасу, не дразни собаку. Нет. Я помакну хлеб. Иди сюда, Альма. Иди сюда, смотри, как вкусно. Пахнет, видишь? Альма, не капризничай. О, ешь давай. Скажи, кого ты хотела обмануть? О, съела хлеб? Угу. Вот так вот она. Гарнир отдельно. Смотри, молодец, Альма, кушай. Альма, кушай. Молодец. Молодец. Давай. Все. Молодец. Умничка. Молодец. Хорошая девочка. Хорошая. Молодец. Все. Все. Больше нет. Все. Свободно. Домой. Все. Домой. Я поехал тоже.